нравится. Хочу предложить вашему вниманию очень интересную печь-камин от компании Варвара. Модель называется Гармония 1309. Мне она очень понравилась, расскажу чем. Смотрите, верхний выход дымохода, варочная поверхность, съемная, все стандартно. Интересные вещи начинаются вот отсюда. Емкость под кирпич, банный камень. Производитель утверждает, что можно засыпать даже песком. Не знаю, насколько это актуально. Это дает возможность печи прогревать ваше помещение уже после того, как прогорели дрова. То есть она набирает в себя тепло и отдает. Конвекционные каналы обдувают вставленный сюда кирпич и достаточно неплохо снимают тепло. Вот, прекрасно. Видите эти два кармана. Дальше. На этом ее преимущества не заканчиваются. Мы видим подачу воздуха, убранный зольный ящик. Обратите внимание, прорези сделаны специально под шампуры. К задней стенке устанавливается кирпич. Именно на этой высоте расположены вот эти пропилы. Вы можете с открытой дверкой совершенно спокойно жарить шашлыки в любое время года. Стандартный большой чугунный колосник обеспечивает интенсивное горение. Скаты под угли. Замечательная вещь, всегда рассказываю про них. И еще одно преимущество, которое сразу немного непонятно. За счет того, что печка сделана из достаточно толстой стали, там 6 мм, и не используется, поэтому облицовка вермикулитовая, внутренняя футировка, точнее, вермикулит шамотная, печь значительно эффективнее своих аналогов с подобной футировкой. В общем, моя оценка, учитывая ее невысокую стоимость, твердая 5 с плюсом. Но если вы смотрите это видео у нас в YouTube-канале, советую подписаться на группу ВКонтакте, ссылка на которую есть под этим видео. Всего вам доброго!